В общем, это видео доказывает, что девочки без мужчин вполне себе могут справиться с любой задачей. Ребят, вы только посмотрите, какие аппетитные кусочки шашлычка жарятся. А рядом опь. Сейчас будем стараться никого не убить. Будем стараться никого не убить. Так, Настя, далеко не уходи. Я все соберу, ребят. Опа! За вас. Ну да, сегодня с песнопением у меня жива не очень. Вот первая моя рыбешечка. Привет-привет! С вами снова я, Леся, это канал Дамочка на рыбалочке. Сегодня очередная пятница, и мы с девочками решили устроить девичник и приехали на опись, ночевой. Мы абсолютно без мужчин, мы будем ставить палатки, мы будем жарить шашлыки, мы будем, конечно же, рыбачить. И все это я покажу вам, так что вы не выключайтесь, подписывайтесь на канал Дамочка на рыбалочке и смотрите. Ребят, ну а сейчас у нас здесь действо. Мы собираем палатку. Это у нас Танюха, да, она ас в этом деле. Я честно скажу, я ни разу сама палатку не собирала. Я даже, только теоретически знаю, как к этому делу подступиться. И сейчас это ролик для тех, если вдруг девочки одни собрались на природу и боятся, что не соберут палатку, не бойтесь, потому что вам это по силам. Вот. А еще у нас здесь куча разных котомок. Такое ощущение, конечно, что мы не на один день собрались, не на одни сутки, ну, примерно, наверное, на недельку. И, конечно же, куда я без своих удочек? Никуда. Вот такой вот бережочек. В общем, смотрите, все не очень-то сложно. Главное засунуть туда, куда надо. Танюха, слушай, ну ты сила. В общем, это видео доказывает, что девочки без мужчин вполне себе могут справиться с любой задачей. Если надо, мы дров нарубим, но топора у нас нет, дрова мы рубить не будем. Тебе помочь? В общем, ребят, я вызвала Татьяне помочь, она говорит, подожди, я ее сама всегда ставлю. Это, типа, подожди, отойди, не мешай. Я расценила это как-то так. Смотрите, уже что-то начинает быть похожим на палатку. Да, на правду. Ребят, не прошло и 5 минут, и палатка уже стоит. Кто молодец? Татьяна молодец. Настюшечка наша. Так. В общем, все, мы с палаткой. Все еще, здесь есть тент. Таня, сколько раз за лето ты собираешь палатки? 2-3. А как так быстро научилась собирать-то? Ну ладно. Вот, девочки, берите на вооружение, что любую палатку соберет даже ребенок. А я пошла помогать Танюшке накидывать тент. И следите за нами. Вот они, ребят, наши машинки. И я сейчас ответственная по надуванию матрасов. Ну, правда, надуваю, слава богу, не я сама, а все-таки не без помощи автомобиля и компрессора. Но будем пробовать. Что, уже почти. Наше лежбище для котиков готово. Танюшке надо поставить памятник при жизни. Мы стоим, отдыхаем. А она работает. Мы бездельничаем, да. Мы уже отдыхаем. А она работает, да. Выбивает колья все. Да, Танюшка? Скажи, нахрен я с вами поехала, да? Меня заели. Заели тебя? Давай вот сюда столик. Что у нас? Вкусные огурчики, да, режутся? Эх, хорошо-то как, а жить хочется. У нас уже здесь собран шатер. Ребятушки, как же нам хорошо. У нас тут есть Золушка специально обученная, она все режет. Вот. Эх, красота. Мне уже определенно сегодня нравится. Мне определенно сегодня нравится. Я сегодня прям вообще как-то нечаянно отдыхаю. Я еще ни разу... нечаянно отдыхаю. Я еще ни разу не забросила удочку, но у меня все впереди. Вот, в конце концов, я утром рано проснусь. А сейчас я просто кайфую. Потому что работа идет, она идет без меня. А я тут как папарацци только бегаю, такая все снимаю. Стой! Это просто кайф, это нереальный кайф. Это после трудового рабочего дня. Смотрите, какое течение. Вот сейчас вот смотрите. Ты неси меня, река! Ты неси меня, река! Ну да, сегодня с песнопением у меня жива не очень. Ну, видите, да, течение какое? Ой, и мелко. Ребят, ну вот теперь моя очередь настала что-то поделать на сегодняшней нашей тусовке. Вот собираю мангал. Сейчас будем засыпать уголечки, жарить вкусные шашлычочки. Накупалась, вода реальный кайф. Вообще присоединяйтесь к нашей рыбалке и подписывайтесь на мой канал, да? Вот как я тут буду разводить этот костер. Я не спец по этим делам. Вот. Ну, будем пробовать, что делать. Другого варианта у нас нет. Другого варианта у нас нет. Это какая-то туалетная бумага. Просто туалетная бумага. Ну,
Я не уверена, что это разожжется из-за туалетной бумагой, но есть вот еще. Короче, прутики. Капец. Ну, девочки такие девочки. Просто девочки такие девочки. Ничего не поделать. Ну, вдруг получится. Удивительно, но факт, но у меня даже получилось. Вот честно, я особо этими делами не занимаюсь. И вот хорошо здесь кто-то вот у этого дерева настрогал всяких вот кусочков. Вот они валяются. Собственно говоря, я вот их и накидала. Ой, хорошо-то как, ребята. Это просто жизнь, кайф. Посмотрите, я тут костры жгу. Танюха тут винище из бутылки пьет. Тебе не стыдно? Нет. Не стыдно? Ну-ка, дай попробовать. А как оно открыто? Ну просто у нас нормально. Ты его проткнула, да, туда ее? Ну я тоже предлагаю выпить. Так. Типа мы что, как цивилизованные люди? Не, я это не цивилизованный человек сейчас. Мне надо за костром следить. Я быстренько и побежала. Давайте, девочки, за наш офигенский отдых. За наш девичник на Аби. Легкий, воздушный, да, и офигенский. У нас угли почти что прогорели. И Настюшечка у нас теперь шашлычок нанизывает на шампурик. Да, сегодня у нас шашлыки не ночные. Такие прям вечерние, прям к месту. Слушайте, ребята, у нас Танюха жалуется, на второй стакан налила, у нее бутылка вина закончилась. Нет, там еще будет один. Еще один будет, да? Мы уже жарим, у нас все классно. Я сижу ногами болтаю, Настюха жарит. Я пока с соседями болтала, уже шашлык жарится. Да, видишь. А мы пока всем чем угодно занимались, ты палатки собирала, шатры. Молодец? С меня спальные места, с вас еда. Да, я пью виски. Чистым, ты думал, ты Единственный, остынь. Если нужна принцесса, иди с ней. Здесь тебе не Дисней. Здесь Дисней. Мы не материмся. Да. Ребят, вы только посмотрите, какие аппетитные кусочки шашлычка жарятся. А рядом Обь, так и плещется, как на море. Вообще отлично. И еще раз вас призываю, присоединяйтесь к нашей рыбалке. Подписывайтесь на мой канал Дамочка на рыбалочке. Мы всех принимаем. Вот соберетесь поехать с нами на любой из рыбалок. Да, милости просим. Ребят, ну вот они, наши шашлычки вкусненькие. Один мы, честно, мы прям не дождались, мы его сожрали, мы его растаскали по кусочкам. Он очень вкусный. Еда. Ой, как вкусно. Сняла? Да. Можно есть? Да, можете есть. Можете есть, девочки, можете есть. Налетай. Ребят, ну короче, что? Надо шампанское. Вот сейчас будем стараться никого не убить. Будем стараться никого не убить. Так, Настя, далеко не уходи. Я все соберу, ребят. Опа! С дымком. Ребят, ну в общем, все, нажарили мы шашлыков. У кого вино, у кого шампанское, у кого пиво. У нас просто кайфовый вечер. Аж заплетается. Да, за вас. У нас вечереет. А что бы вы думали? Хочу вам сказать, нам уже позвонили все, кто мог позвонить, и сказали завтра к нам присоединяться. Так что наше такое уединение в тройничок не совсем получается, походу. Я еще, кстати, не закинула ни одну удочку. Ну, я не могу в такой компании это делать. Но очень скоро я это сделаю, и вам все покажем. Ребят, вот такая вот красота. Время 10:45 вечера. И я еще, честно скажу, прям вот не забросила ни одной удочки. Я решила, сегодня я буду кайфовать, а утром я уже займусь рыбалкой. Вот такая вот красота, вот такая вот благодать. Шофер-то мы поставили, но, честно говоря, скорее всего, мы до него даже не доберемся. Как тебе сидится, Настюша? Отлично. Мы здесь сидим и отдыхаем, рыбаки-то не дремлют, посмотрите. Прям прут на рыбалку, чтобы выловить всю эту рыбу. Да, Танюха? Да. Ой, Танюха, расскажи, как тебе здесь отдыхается? Офигительно. Офигительно, да? Да. Да. Мы наконец-то перебрались в шатер. Я думала, честно говоря, что мы до него не доберемся. Но что-то неожиданно начали кусать комары. Ребят,
красота нереальная. И вот такую красоту мы сейчас как заляжем спать с Танюхой в одной палатке. Да, Танюха? Конечно. Конечно. Ну, там Танюха в темноте ползает, лазит где-то. А мусор еще. Мусор ищешь? Ну ладно. Где он? А я буду лицезреть на эту красоту. Такая вообще очень красивая. Ребят, доброе утро. Я опять проспала. Но сегодня я проспала так, как надо. Сейчас 8 утра. Я проснулась, потому что стало светить сильно-сильно солнышко на меня. Ладно, что поделать. Смотрите, какая гладь, благодать, солнечная погода. Сейчас будем все теперь делать, ловить. Ребят, достаю свою старенькую удочку, которая с пробкой. Потому что они маленькие. На 5-метровую мы решили повесить большие крючки. Сейчас я испробую сначала маленькую, а потом доберусь до большой. Сначала я попробую опарышей. Я сейчас достала, но ничего с ними не сделала. Ага. Они меня убежали. Нормально. Ну мы-то им не дадим сбежать. Олеся будет не Олеся, если от нее убегут опарыши и все остальное. Ладно, ищем. Так, ну что ж такое-то происходит-то? Может быть, еще немножечко длину поплавка изменить. Что померче сделать? Вот первая моя рыбешечка, ребят. Кто это у нас? Давайте посмотрим дружненько. Мне надо сегодня на уху наловить. Я тут... Ой, удочка падает. Смотрите, нормальный такой елец. Что ж, достанем садок. Не зря взяли все-таки. Сюда мы его куда-нибудь привяжем. Тут начали вперед плавать. А может и привяжем сюда. Чтобы не будет на нас сильно ругаться. Оп. Все, главное, что в таком духе все дело продолжалось. И я буду рада. Влага. Представляете, ребят, все проснулись махом. Оказывается, все посматривали в окошечко, рыбачу я или нет, пора вставать или нет. Да, Настюшечка? Да. Да. Ой, ребят, такая благодать. О, там соседи какие-то наши вылазят из палатки. Вкусно? В общем, мы тут это, поедаем. Кто что? Я до нее то доберусь, то отложу, то доберусь, то отложу. Да, сейчас шашлык есть. Но это будет не сейчас. Кто чем занимается, ребятушки? Кто чем? Кто купается? Вот у нас тут малыши присоединились. Но самое-то интересное, у нас тут Танюха такая зашла в шатер и сидит, точит, пока никто не видит. А? Боишься, что еду отберут? Кофе, доширак, а? Хорошо тебе? Отлично. Отлично, да? Комары не кусают? Здесь вообще. Дай-ка попробую. Нет, не хочу. Я передумала. У меня просто привычка осталась у всех все попробовать. Давай, ешь. Ой, как аппетитно, да? Ой, какой вкусно. Горячо. Ну, давай я подую. Фу. Фу. Мы тут, короче, решили сделать небольшую фотосессию. Чего? Пенка бесит. Наругай ее. Настюха, я тебя спешу обрадовать. Она от этого она никуда не денется. В общем, смотрите. Ну, романтично же, романтично. Смотрите, как классно. Вот, я уже успела порыбачить. У меня, правда, сегодня улов одни ельцы, но на уху я наловила. Поэтому уха у нас тоже будет сегодня. Ребят, вот и остались мы здесь одни, потому что те люди, которые по соседству делили с нами этот бережок, они уехали. Вот, и мы опять устраиваем здесь продолжение нашего девичника. Ну, я, честно говоря, рулевая, поэтому сегодня услугу у меня трезвый водитель. Танюхе вот вообще хорошо, она ходит, пивасик попивает с самого утра. Ну ладно. А Настюха-то давайте проверим, чем она тут занята. Ох, за каким делом я тебя застала-то, Анастасия. Сознанием дела, костер разводит. Решили устроить дымоход, потому что оводы зажирают, мошкара тоже. Вот. Ну и здесь я пытаюсь
ловить. Я забросила фидер, у меня такая была поклевка. И после, я еще не успела добежать до своего фидера, как раз и леска поплыла по воде. Я предполагаю, что это была какая-то крупная рыба, которая даже оборвала мою леску. Тут с костром у нас беда, да? Ребят, смотрите, что творится-то. У нас Настюха-то рыбку вообще-то распотрошила. Мы уху будем варить. Ну так вы посмотрите, голова отсечена. Все, хвостов. Хвост отсечен. Ладно. Кромсает безбожно. Ой, там кромсает, ребята. Чистит. Ну прям золотце, а не жена кому-то будет. Страшное дело, да. Там все от себя в шоке. А кто любит? А я так ловить люблю, и все. Я вам давайте еще на уху наловлю, а вы возите. Ну-ка. Все. Вот такие вот мы 3 красотки. Кто-то ловит, кто-то чистит, кто-то пиво пьет. Ладно, тебе... Да, распределение обязанностей тебе можно. Ты вчера палатки, шатры все устанавливала, так что нормально. Настюха у нас, конечно, варит. Варится у нас уже почти что уха. Соленый суп. Ну ладно, что теперь? Ну что ж теперь, какой будет? Ну и соленый. Танюха пьет пиво в шатре, а я пытаюсь ловить рыбу. Делаешь? Что, режешь, что ли? Да ты? Что делать? Что у нас еще эта уха будет еще с луком, что ли? С лучком. Хорошо. В шатре прям вообще комфортно тогда. Как мы его, правда, собирать будем? Ну. Все, уха готова. И что мы сейчас будем вкусно кушать? Еще туда водочки бы. Водочки, ребят, ну вы, конечно, смотрите. Это пипец. Это джин идет в уху. Ой. Так, Олеся, под этот. Да. Все. У нас будет уха с джином, короче говоря. Это будет трындец, ребят. Я не знаю, что это будет. Ну, что-то будет. Еще сухариком, да? Только мы во что? Будь здорова. Будь счастлива. Как будем есть? Как мы будем есть? Мы будем есть прямо оттуда, наверное. А еще у нас есть большая тарелка. Ой, ням-ням. Ням-ням. Нямушка. Хочется кушать. Олеся Викторовна все равно молодец. На уху рыбки наловила, да? Ой, ребятушки, ням-нямушка у нас тут. Видите, какая. Сейчас надо запробовать. Соленый Нет, даже я бы еще посолила. Да? Угу. Ребятки, ну, в общем, у нас обед, войной обед по расписанию, мы в шатре, мы наварили ухи, мы наловили рыбу, Аюха делает там бутерброды. Мы так классно отдыхаем, да, вот, да, даже вот абсолютно не страдаем, что мы одни дети. Никаких мужчин нет. Да, еще бы в Сибири раскрыли всех москитов, и вообще сказка. Ощущение такое, что наш шатер вот так вот раздувается, ветерочек, тут вот опь, матушка. В общем, просто все очень-очень здорово. Ну что ж, ребяточки, мы продолжаем отдыхать. Я забила сегодня на рыбалку, честно. Наловила на уху, а дальше решила просто кайфовать. Вот сейчас мы опять будем жарить шашлычки. Вот у нас горит уже мангальчик. Ждем, когда угли загорятся. Сделали себе здесь дымохурчик. Конечно же, свои удочки я пока не собрала, если наверняка покидаю что-нибудь. Хочу просто насладиться этим теплым летним деньком. Просто покайфовать. Вот банально позагорать, покупаться. Ребята, вы смотрите, в каком классном месте мы находимся. И сейчас, представляете себе, к нам подъехали люди и с нами начали еще спорить и конфликтовать. Сказали, что этот берег не ваша частная собственность, мы хотим, будем также размещаться, ставить палатку. А к нам едут друзья. Сегодня вот к нам присоединятся друзья и, в общем, пытались им объяснить. Они просто начали орать, начали возмущаться, видят, что мы просто девочки, что мы без мужчин, поэтому можно с нами вступать в полемику, спорить. Ну, в общем, кое-как от них отбились. Шашлык мариновала я сама. Запах просто потрясающий. Вот. Ну, на вид тоже все видите, как красивенько выглядит. Вот. Один уже шампурик мы уже положим. Пусть он жарится.
последние теплые солнечные денечки, а дальше уже такого не будет. Поэтому дальше мне, честно, не хватает баночки. Танюха, хорошенькая пиво, а я вот не знаю. Смотрите, какая красота, вкуснота у меня получается. Сама замариновала, сама нажарила. Ну не молодец ли я? Кто молодец? Я молодец! Каждый у нас занят своим делом. Кто-то моет посуду, кто-то жарит шашлыки, кто-то слоняет. А? Замалосолила огурцы, да? Танюха у нас малосольные огурцы сделала, скоро будет вкусняк. Полчаса готово. Так что, короче, ребят, у нас вообще опять вкусняк. Одна партия у нас уже пожарилась. Шашлычков. Шашлычки. Это... Так. Красота. Да, и вкуснота. Ну-ка, попробуем. Ну как? Вкусно? Отлично. Ребят, у нас пополнение. Новая порция гостей на нашу полянку. Настюха нас уже покидает. Смотрите, ребят. Мурундучок пришел такой и сидит, ест. Ой, какой мурундучок, да? Что он там у вас тырит, а? Что он там тыкит у вас? Да. Наши эти покупания. Ой-ой-ой, смотри. Так. К нашим вещам. Что он там? Да, смотри, хлеб схватил. Ест. У тебя все хорошо? Да. Одного бойца мы потеряли, товарищи. Одного бойца мы потеряли, Настюха приехала. А другие, которые приехали, у них уже, вот, посмотрите, шампанское плавает, охлаждается. Вот так вот. Вот вкусно. Вода такая хорошенькая. Короче, процессы идут, да? Не ловнешь, деточка? Сознанием дела. Все? Ребят, перед отъездом я решила еще немножко порыбачить. И вот даже я выдала удочку, и мы, в общем, рыбачим. И вот такой вот замечательный елес попался. Он прям, вот смотрите, какой большой. Прям вот немножко душу все-таки я отвела. В общем, заловила я еще одну рыбку. У нас тут фотосессия, видите, сразу началась. Да. Ну что, слушай, Танюха, ты как в руке, как будто бы судочек. Да, как будто твой. Такой прям приятненький. Я вам предлагаю, говорю, давайте наловлю вам, чтобы все не ем. Кто там, кто там? Упал! Лови ее, Олеся, лови! Опа! Опа! Папа будет уху варить, ну-ка. София, ой, какая рыбка! Да. Что это от безделия-то сразу? Папа просто как истинный добытчик сегодня. Он добыл рыбу и решил сварить ухи. Вот. Ты куда это с дровишками побежала? Пока. Да? Ну что, варится? Да? Ну-ка. Ух ты! Как будет вкусно! Ням-ням! Да, давай. Ну вот и подошел к концу нашего
классно отдохнули. Я думаю, вы все видели. Подписывайтесь на мой канал «Дамочка на рыбалочке». Наблюдайте за мной, за моими друзьями, за нашим времяпровождением. Присоединяйтесь к нам. Мы всех призываем к активному отдыху. Все, пока-пока.